Я завяжу тебе глаза, и ты не будешь знать, где мы. Я запрещу тебе молчать, я разобью твои стены. Я не дам тебе уйти, ведь я только тебя нашел. Кто-то верил, что ты с ним, но медленно отошел. И для тела моего ты самый заветный шелк, где не нужно погостил, наконец-то к тебе пришел.